Ну, что еще будем пилить? Давай, пили. Вот Алан какое дерево большое выбрал, чтобы спилить. Вот, кору давай пили, кору, да, вот так бери пилой и пили. Давай. Смотри, давай мама тебе покажет, как. О. Видишь, кора отлетает. Во, и ты давай так пили. А вот здесь, смотри, вот здесь много коры. Давай, пили. Эти австралийские деревья все равно сбрасывают кору, а мы поможем чуть-чуть. Вот.